Стихотворение называется «Вопросы к социуму для поболтать под семечки». Почаще задавайте себе вопросы и пореже грызите семечки. Будете счастливы и здоровы, как я. Я сложный, порочный, подвержен пристрастиям. Бреду в бреду по накапанным пятнам лужам. Не нужен Wi-Fi и зонт. Мне макраме орошенных небесной водой мыслей помогает забыть о кислом, пресном и пересоленном. Привкус своенного нагнетания понятных на первый взгляд истин соперничать с оттенком безумия и полным принятием, бичеванием, клятвой поступков, самораспятием. Молчание, капли, топот отдаленных шагов, шорох листвы, плеи, мерцание мокрых кругов. Спокойствие. Дыхание. Сняты маски. Вуаль. Движение мыслей и ног приводит в приятную и неизвестную. Дует ветер тепла абсолютного, низкопичного одиночества. А вчера было детство. Незаметно промелькнуло отрочество. Юность будто всегда хочет быть единственной экспонентой, несмотря на морщины, шрамы и появляющиеся скрипы в суставах. Звенит ежедневный будильник. Школы прошло, не стало возможности поглядеть и возможности перемены. Есть остановки, чреватые заблуждением и челночным бегом. Нет никого уже, кто бы был или стал страхом измены. Я один на постели, и вокруг тихое рассветное лего. Страшно. Страшно быть измененным. Изменяющим и не поддающимся изменениям. Страшно не соответствовать сказанному и быть софистическим. Не страшно любить и ошибаться. Каждый день, каждый час. Страшнее остановиться и стать саркастическим. Ибо любовь мрет именно в этом антракте. Любовь — это честность. Там не нужна ловкость, хитрость, стремительность, меткость. Любовь — это просто. Для сложных. Для простых — сложно. Для легких — почти невозможно. Ибо легкость — панацея гигантского социума. Легкость — это мелко. Где мелко — нет рыб, нет китов, кораблей, морей, ледяных глыб. Я не крещу никого на тех этих ионах. Я сам, как некрещенный, молюсь внутрь, а криком души к иконам. Попутно творю хаос, грехи и другие проекты, меняя время на жизнь в схемах социально-прожиточной секты. Чтоб, что? Чтоб потом под дождем и лужем элемент в иллюзии нужный полз мокрых брендов кашны и ботинках,
А в голове мелькали попутного завтра картинки. А в голове мелькали попутного завтра картинки. Ви, монсеньор, хвасан же пожар для топор. И на билборде белые зубы, доктор Куржатов, модели, сноуборды. Всякая муть однозначным словом окова, за ней окопа, бетон, цепь. Стопудово. Стопудово. И меня даже забавляет наличие этого мелкого хлама, что забить норовит даже закопанный и заколоченный гроб среди свалок и куч. Очень ясно становится, как работают алгоритмы программы. Виден тоннель и край, и начало, и брежущий луч. Но самый главный вопрос остается открытый шампанским. Просто все равно. Есть состояние лиц, или кто ищет, найдет, даже если придется гореть без возможности возродиться, чтобы пеплом сдобрять галереи эвкалиптовых роз. Подумайте, а я пошел.